по дороге к третьему озеру, начался дождь. Тут снова подъем, но уже по корням. Острые. И по грязи. Камни очень красивые. Не знаю, сколько до него идти. Но недалеко. Нас немножко оглядывает. Дождик заканчивается. Идем по меткам. Вот это нормальная дорога. Ну вот птица поет. Красоте. Там снег лежит. Рубль показать. Вот и видно, да, чуть-чуть.